Здравствуйте, дорогие зрители! Сегодня мы в гостях у творческой мастерской «Снег». Мастера здесь работают со стеклом, текстилем, металлом, а вот мы сегодня будем работать с глиной. Уникальный материал. Секретами изготовления старинных русских изразцов поделится художник-скульптор, член Московского союза художников и преподаватель творческой мастерской «Снег» Холева Дмитрий Александрович. Здравствуйте! Сегодня мы познакомимся с вами со способом изготовления традиционных русских изразцов, и я покажу вам, как это делается. Нам потребуется для этого глина, форма изразца нашего, стека, нож, скалка, ну и руки. Глина, на самом деле, один из древнейших материалов, с которым работают люди. Еще древние делали из глины низкообжиговую керамику, использовали для этого ту глину, которую находили на отмелях, в срезах высоких берегов рек. И из этой глины делали простейшую посуду, плошки, чашки, и обжигали их в костре. Вот. Сейчас мы работаем не с той глиной, которая была у древних. Вот. Это уже высокотехнологичный материал, который получается путем перерабатывания других материалов в тот продукт, с которого пластическую массу, из которой мы делаем изделия. Традиционные изразцы делались из красной глины, которую мастера оттачивали при помощи кварцевого песка. Но сейчас мы используем для изготовления изразцов шамот, шамотированный материал, если быть точным, который имеет меньшую усадку, меньшие присушки его ведет, он выдерживает более высокие температуры, не деформируясь при этом, но менее пластичный, чем красная глина. Изразцы можно использовать практически везде. Декорировки наружного интерьера, естественно, в первую очередь для декорировки печей и каминов. В качестве конструктивных элементов тоже можно использовать. Для того, чтобы сделать изразец, нам необходимо подготовить материал. Для этого глину мы разминаем до однородного состояния, так, чтобы она была равномерно размята, одинаковой по влажности и пластичности. Выкладываем на бельтинг, и тщательно раскатываем скалкой.
После того, как мы подготовили материал, нам необходимо этот материал уложить правильным способом и раскатать скалкой. После того, как мы раскатали скалкой, оттиснув силуэт формы на получившемся плинте, мы вырезаем то, что получилось, и вкладываем в форму. Затем тщательно проминаем плинт внутри формы, распределяя глину по поверхности рельефа формы. И выравниваем заподлицо заднюю сторону изразца. Есть несколько терминов, которые я хотел бы пояснить. Работу мы проводим на бельтинге. Это специальный материал, к которому глина не прилипает, и который позволяет нам без проблем оторвать от глины получившееся изделие. Другой термин – это плинт. То, что получается в результате раскатывания скалкой глины по поверхности бельтинга. Оттиснув на плинте форму, мы получаем границы изделия, которые мы потом вкладываем в форму и проминаем. Проминаем до однородного состояния, чтобы рисунок формы тщательно отпечатался на глине. Мы катаем жгуты и, прилепляя их на заднюю сторону изразца, формируем румпу. Это такая ножка изразца, которой он крепится к печи. В этой румпе, в этой ножке, мы делаем несколько отверстий, которыми
из розет, собственно, будет вязаться к телу печи. В быту мы можем сделать небольшие плитки, подобные изразцам, да и изразцы, в общем-то, тоже, для украшения кухонного фартука, в качестве мыльниц и прочих элементов декора ванных комнат, туалетных комнат и кухонь. Ну и, конечно же, можем сделать камин или печь своими руками. Теперь мы уложили плинт в форму, опустили его. И теперь будем налепливать на плинт румпу, используя жгуты, которые мы подготовили. Теперь мы делаем отверстие в румпе под крепеж изразца к печи.
пока подсыхает опытный образец в мастерской, у нас есть замечательная возможность поговорить о истории старинного русского изразца. Представляю гостя в студии. Это Георгий Николаевич Пронин, научный сотрудник Института археологии Российской академии наук. Здравствуйте, Георгий Николаевич. И замечательная книга, автором которой вы являетесь, «Смоленские изразцы XVI-XIX веков». Но в Россию изразцы пришли из Европы, которые уже достаточно в большом объеме выпускались с XIV века. У нас немножечко история складывается иначе. А как иначе? Что такое изразцы? Изразцы – это некое декоративное убранство печи. Ну, как вы, я думаю, что я не открою Америку, в нашем климате всегда стоит вопрос отопления, да? Причем как в наше время, так и там 200-500 лет назад. И если основная масса населения, конечно, отапливалась очень простенькими какими-то там глинобитными или каменными печами, то для более обеспеченных слоев населения делались уже печи хорошие, настоящие, которые украшались изразцами. Причем печь в интерьере жилища, она всегда играла, если можно так сказать, эстетически образующее начало. Вот это была некая точка, которая диктовала весь формирование интерьера. И естественно, что люди стремились сделать ее красивой. Сердце и душа дома. Да, совершенно верно. Красивой со всех точек зрения, а не только чисто утилитарной. Есть несколько школ, самых различных сложившихся, ну, уже упоминавшаяся Новоиерусалимская, Московская школа, есть северные школы изразечного искусства. Каждая из них обладает своеобразием и в то же время некоторыми общими чертами. Вот. Теперь, немножко об изразце. Значит, изразцы были двух видов всегда, не только в Смоленске, но и в любом другом месте. Либо терракотовые, то есть не поливные, либо глазурованные. Поливные. Их еще называли по традиции муравленные, поскольку изначально основной цвет изразца был вот такой, то есть зеленая полива. Причем по принципам декора они, в общем, ничем не отличались друг от друга. Потому что, скажем, печь могла делаться так в каком-то богатом доме. Ее лицевая часть, которая выходила в парадную залу, делалась глазурованной изразцами, а боковые могли для того, чтобы удешевить просто процесс терракотовый. Хотя на самом деле в интерьере терракота создает особую какую-то теплую атмосферу. Да, конечно, конечно. Как вы считаете, есть перспектива у этого замечательного вида прикладного искусства? Вот будет изразец жить? Вы знаете, я думаю, что будет, потому что... В эпоху штамповки, массового производства, все-таки это ручная работа. Да, я думаю, что будет, поскольку, да, это ручная работа, это, так сказать, не для всех, это для достаточно высокого эстетического уровня потребностей человека. Но все-таки, вы знаете, несмотря на все исторические катаклизмы, так сказать, стремление к прекрасному в человечестве не умирает. Поэтому есть надежда, что это тоже не умрет. Огромное спасибо. Не за что. Затем мы выравниваем заднюю сторону изразца. После того, как мы ее выровняли, мы раскатываем жгуты и выкладываем жгутами румпу, ту ножку, на которой, собственно, изразец крепится на поверхности печи. Затем в стенках румпы мы проделаем отверстия, за которые изразец будет вязаться к кирпичам печи. Ну вот, наш изразец подсох, и теперь мы можем выбить его из формы. Для этого нам потребуется киянка и немножечко физических усилий. Берем форму и аккуратненько простукиваем ее киянкой по краю, для того, чтобы глина отошла от гипса. Появился зазор между краем формы.
Ну, а теперь нам надо подровнять края. Ну вот, наш изразец готов, первый этап. Дальше его ждет сушка и обжиг в печи. Или же роспись ангобами, цветными глинами, или же роспись после первого утильного обжига цветными глазурями, в зависимости от того, как вы захотите его декорировать. Ваша фантазия вам в помощь. На этом мы прощаемся с вами. Предварительная работа над изразцом завершена. Дальнейшую работу вы можете осуществить сами. Я также буду рад видеть вас среди своих учеников.